Добро пожаловать к очередному камину, дорогие слушатели. Сегодня мы погрузимся в историю человека, чья судьба тесно переплелась с судьбой современной России. Человека, который стал не просто наставником, но и политическим крестным отцом нынешнего российского лидера. Речь пойдет об Анатолии Александровиче Собчаке, первом демократически избранном мэре Санкт-Петербурга и учителе Владимира Путина. Не забывайте ставить лайки и подписываться на наш канал. Впереди нас ждет захватывающий рассказ о человеке, который вершил историю в переломные для страны времена. 10 августа 1937 года в сибирском городе Чита в самой обычной семье железнодорожного инженера Александра Антоновича Собчака и бухгалтера Надежды Андреевны Литвиновой родился мальчик, которому суждено было стать одной из ключевых фигур российской политики 90-х. Анатолий был одним из 4 сыновей в семье и уже в детстве проявлял незаурядные способности к учебе и ораторскому искусству. В 1939 году семья переехала в Узбекскую ССР, где прошли детские и юношеские годы будущего политика. Интересно, что уже тогда Анатолий выделялся среди сверстников своей тягой к знаниям и умением убеждать. Эти качества, заложенные в детстве, позже сделают его одним из самых ярких ораторов перестроечной эпохи. После окончания школы молодой Собчак поступил на юридический факультет Среднеазиатского государственного университета в Ташкенте, но вскоре перевелся в Ленинградский государственный университет имени А.А. Жданова, который окончил в 1959 году в возрасте 22 лет. Пишите в комментариях, знали ли вы о том, что будущий мэр Петербурга родился в далекой сибирской Чите. История порой преподносит удивительные сюрпризы. После окончания университета Анатолий Собчак 3 года отработал по распределению в Ставропольской краевой коллегии адвокатов, где занимал должности адвоката, а затем заведующего юридической консультацией в Невинномысске. Это была важная школа жизни. Молодой юрист познакомился с реальными проблемами людей, научился защищать их права в сложной советской правовой системе. В 1962 году Собчак вернулся в Ленинград и поступил в аспирантуру Ленинградского государственного университета. В 1964 году он успешно защитил кандидатскую диссертацию на тему «Гражданско-правовая ответственность за причинение вреда действиям источника повышенной опасности». Именно в это время начинается его преподавательская карьера. С 1965 года Анатолий Александрович преподавал в Ленинградской школе милиции МВД СССР, а с 1968 года стал доцентом в Ленинградском технологическом институте целлюлозно-бумажной промышленности. Но настоящий звездный час наступил в 1973 году, когда Собчак вернулся на юридический факультет ЛГУ в качестве доцента. А вот здесь начинается самая интригующая часть нашей истории. Именно в стенах этого университета произошла первая встреча будущего учителя и ученика. В начале 70-х годов XX века на юридическом факультете Ленинградского университета учился неприметный студент Владимир Путин. Конкурс на юрфак тогда составлял 40 человек на место. Это была настоящая кузница кадров для КГБ. Среди преподавателей был и молодой доцент Анатолий Собчак, который вел семинары по хозяйственному праву. Интересная деталь. Как позже вспоминал сам Путин, никаких особых отношений с преподавателем у него не было. Правда, когда я был студентом, у меня не было с ним никаких личных связей.
Хотя позже очень много писали, что я был чуть ли не его любимым учеником. Это не так. Он был просто одним из тех преподавателей, которые 1-2 семестра читали у нас лекции. Однако Собчак запомнил Путина как хорошего студента. Эта память о добросовестном, исполнительном молодом человеке сыграет решающую роль почти 20 лет спустя. А пока что жизнь развивалась своим чередом. Путин после окончания университета отправился служить в КГБ, а Собчак продолжал научную и преподавательскую карьеру. Поделитесь в комментариях своими мыслями. Верите ли вы в случайности или считаете, что такие встречи предопределены судьбой? В 1980 году Анатолий Собчак защитил докторскую диссертацию на тему «Правовые проблемы хозрасчета в промышленности СССР». В этой работе он впервые высказал смелые для того времени идеи о необходимости введения в стране элементов рыночной экономики. Представьте себе, это был 1980 год, до перестройки еще 5 лет. Однако смелость научных взглядов сыграла с Собчаком злую шутку. Несмотря на успешную защиту в Ленинградском университете, диссертацию не утвердила Высшая аттестационная комиссия в Москве по идеологическим соображениям. Власти сочли его идеи слишком радикальными и опасными для советской системы. И только в 1982 году во Всесоюзном научно-исследовательском институте советского законодательства в Москве Собчак, наконец, получил степень доктора юридических наук. В 1985 году он стал заведующим созданной им первой в СССР кафедрой хозяйственного права. За свою научную карьеру Анатолий Александрович написал более 200 книг и статей по экономике и праву. Он был признанным экспертом в области гражданского и коммерческого права, но его сердце уже тянулось к большой политике. 1988 год стал переломным в жизни Анатолия Собчака. Поверив в идеи Михаила Горбачева и перестройку, он вступил в КПСС. Как позже рассказывала его вдова Людмила Нарусова, Собчак решил войти в систему, чтобы изменить ее изнутри. В 1989 году произошло событие, которое кардинально изменило жизнь профессора права. Его избрали народным депутатом СССР. На первом съезде он вошел в состав Верховного Совета СССР и стал главой подкомитета хозяйственного права, Комитета по законодательству, законности и правопорядку. Собчак быстро стал одной из самых ярких фигур съезда. Его выступления отличались блестящим ораторским мастерством и смелостью суждений. Он не боялся критиковать советскую систему и предлагать радикальные реформы. В апреле 1990 года Анатолий Александрович был избран народным депутатом в Ленинградский городской совет, а 23 мая того же года стал его председателем. Именно тогда он начал формировать команду молодых реформаторов, которая войдет в историю. Не забывайте подписываться на канал и ставить лайки. Впереди нас ждет самая интригующая часть истории. 1990 год. Советский Союз трещит по швам. В стране набирают силу демократические движения. Анатолий Собчак, ставший председателем Ленинградского городского совета, формирует команду единомышленников. И тут происходит встреча, которая изменит ход российской истории. Владимир Путин к этому времени уже вернулся из ГДР, где служил в Дрезденской резидентуре КГБ и работал помощником ректора Ленинградского государственного университета по международным вопросам. Официально он занимался курированием иностранных студентов. Но многие полагают, что это была лишь прикрытая должность офицера государственной безопасности. Встреча Собчака и Путина произошла, по словам самого будущего президента, совершенно случайно в университете.
Собчак, который помнил Путина как хорошего студента, пригласил его на беседу. Вот как описывает этот разговор сам Путин. «Меня вызвал ректор и сказал, что Анатолий Александрович приглашает меня на беседу. Я к нему пришел, и вот он говорит: «Я хочу пригласить вас на работу». Я ему ответил: «Вы знаете, я бы с удовольствием пошел бы работать к вам, но боюсь, что это невозможно». Наступила пауза. Он удивился. «Почему же?» Я говорю: «Наверное, я даже не могу вам об этом говорить, но, наверное, я не нарушу серьезным образом наши правила и могу вам сказать, что я не просто помощник ректора. Я кадровый действующий сотрудник КГБ». Реакция Собчака была типичной для этого человека, прямой и бесстрашной. По словам Путина, Анатолий Александрович в первый и в последний раз ответил: «Ну и фиг с ним», и взял будущего президента России на работу в городскую администрацию. С мая 1990 года Владимир Путин стал советником председателя Ленинградского городского совета народных депутатов. Поначалу он даже совмещал эту работу со службой в КГБ, но вскоре полностью перешел в команду Собчака. В команде Анатолия Собчака собрались люди, которые позже станут ключевыми фигурами российской политики и экономики. Помимо Путина там работали будущий президент Дмитрий Медведев, будущий глава «Газпрома» Алексей Миллер, будущий президент «Роснефти» Игорь Сечин. Собчак обладал удивительным даром находить талантливых людей и объединять их вокруг общих идей. Как вспоминала жена Собчака, Людмила Нарусова: «При всей папиной эмоциональности папе было с ним, Путиным, очень комфортно и надежно». Путин зарекомендовал себя как исключительно исполнительный и надежный сотрудник, способный довести любое дело до конца. 12 июня 1991 года Анатолий Собчак был избран первым мэром Ленинграда, набрав 66,13% голосов. В тот же день состоялся референдум о возвращении городу исторического названия Санкт-Петербург. Главным инициатором этого выступал сам Собчак. Август 1991 года стал поворотным не только для страны, но и для отношений учителя и ученика. Когда в Москве группа заговорщиков попыталась отстранить Горбачева от власти, создав ГКЧП, Анатолий Собчак без колебаний встал на сторону законной власти. Он организовал митинги в Санкт-Петербурге, призывал граждан противостоять действиям комитета. Указы ГКЧП не действовали на территории города. Собчак фактически возглавил сопротивление путчу в северной столице. Для Путина этот момент стал решающим. Он понимал, что силовые структуры поддержали переворот и больше не мог метаться туда-сюда и быть и там одновременно. 20 августа 1991 года, в разгар путча, подполковник КГБ Владимир Путин подал рапорт об отставке. Более того, Собчак помог своему подчиненному с увольнением из органов, пообещав позвонить председателю КГБ Владимиру Крючкову. Этот поступок многое говорит о характере их отношений. Собчак не просто использовал Путина как ценного сотрудника, он заботился о нем как о младшем товарище. Пишите в комментариях, как вы думаете, что было бы, если бы Путин не ушел тогда из КГБ? После путча началась новая эра в жизни Санкт-Петербурга. Собчак получил практически неограниченные полномочия для проведения реформ, и одним из его первых решений стало назначение Путина председателем комитета по внешним связям мэрии. Это было очень важное направление. Комитет занимался привлечением иностранных инвестиций и развитием международного сотрудничества. Путин быстро зарекомендовал себя как эффективный управленец. Как вспоминал Собчак, черты его характера позволяли любое поручение, любое задание
выполнять очень четко, добросовестно, а главное — с инициативой и с достижением хороших результатов. В 1994 году Собчак назначил Путина своим первым заместителем. Это было признанием его незаурядных организаторских способностей и личной преданности. Годы работы в мэрии стали для Путина настоящей школой управления. Он изучал, как принимаются сложные политические решения, как строятся отношения с бизнесом и федеральным центром, как работать в условиях жесткой политической конкуренции. Собчак тем временем превращал Санкт-Петербург в витрину российских реформ. По его инициативе город обрел новый облик. Появилась подсветка Эрмитажа и других памятников культуры. Он организовал приезд в Россию потомка династии Романовых великого князя Владимира Кирилловича. Возобновил традицию присуждения звания почетного гражданина города. 90-е годы были жестким временем не только для страны, но и для ее лидеров. К середине десятилетия популярность Собчака начала падать. Петербуржцы устали от экономических трудностей и коррупционных скандалов, которые периодически всплывали вокруг городской администрации. 19 мая 1996 года состоялись выборы губернатора Санкт-Петербурга. Собчак баллотировался на второй срок, но во втором туре его обошел собственный заместитель Владимир Яковлев, набравший 47,49% против 45,76% у Собчака. Для Путина поражение учителя стало личной трагедией. Как он позже говорил в интервью для фильма Ксении Собчак, он воспринял победу Яковлева как предательство. Ведь Яковлев был не просто коллегой, он был членом команды, которую создал Собчак. Вскоре после поражения на выборах против Собчака было возбуждено уголовное дело по подозрению в коррупции. Опасаясь ареста, 7 ноября 1997 года Анатолий Александрович уехал на лечение во Францию, где пробудет до июля 1999 года. По некоторым данным, именно Путин помог своему бывшему начальнику выехать за границу. Ученик не забыл своего учителя в трудную минуту. Поставьте лайк, если считаете верность одним из главных человеческих качеств. Почти 2 года Анатолий Собчак провел во Франции. Это было болезненное время для человека, привыкшего находиться в центре политических событий. Но Собчак не терял времени даром. Он занимался научной деятельностью, писал книги и статьи, преподавал в Парижском университете. В это время его бывший подчиненный Владимир Путин делал стремительную карьеру в Москве. После ухода из петербургской мэрии он попал в администрацию президента Ельцина, затем возглавил ФСБ, а в августе 1999 года стал премьер-министром. Интересно, что именно в это время, в июле 1999 года, Собчак вернулся в Россию. Совпадение? Вряд ли. Скорее всего, возвращение учителя было связано с восхождением ученика. К концу 1999-х Борис Ельцин готовился передать власть. Его выбор пал на молодого премьер-министра Владимира Путина, и вот тут понадобились все политические таланты Анатолия Собчака. В 1999 году Собчак стал доверенным лицом Путина на президентских выборах. Это была символическая роль. Учитель публично поддерживал своего ученика. Несмотря на все перенесенные трудности, Собчак без колебаний встал на сторону человека, которого когда-то привел в большую политику. Анатолий Александрович активно участвовал в предвыборной кампании, используя все свое ораторское мастерство для продвижения кандидатуры Путина. Он выступал в регионах, встречался с избирателями, объяснял им, почему именно этот человек должен стать
новым президентом России. 19 февраля 2000 года, всего за месяц до президентских выборов, Анатолий Собчак скончался в гостинице «Русь» в Светлогорске Калининградской области. Официальной причиной смерти была названа острая сердечная недостаточность. Но обстоятельства кончины первого мэра Петербурга до сих пор вызывают вопросы. Согласно официальной версии, вечером Собчак ужинал со своими помощниками. Затем первым ушел к себе в номер. Через полчаса его обнаружил предприниматель Шаптай Калманович. Анатолий Александрович скончался у него на руках. Прокуратура Калининградской области возбудила уголовное дело по статье «Убийство». Тело направили на судебно-медицинскую экспертизу. Результаты вскрытия показали, причиной смерти Анатолия Собчака стала ишемическая болезнь сердца. Алкоголя в крови не обнаружено. Однако ни дочь Ксения, ни вдова Людмила Нарусова не поверили в естественную смерть. Вскрытие проводилось дважды, но следов насильственной смерти найдено не было. Дополнительную интригу добавляет тот факт, что свидетель смерти Собчака, Шаптай Калманович, был убит в 2009 году. Совпадение или закономерность каждый решает сам. Напишите в комментариях, во что верите вы, в официальную версию или в теории заговора. На похоронах Анатолия Собчака в Санкт-Петербурге присутствовал Владимир Путин. В своем выступлении он сказал слова, которые многие восприняли как завуалированное признание. Это не просто кончина, это насильственная смерть, вызванная преследованиями. Правда, официально речь шла о преследованиях в связи с уголовным делом против Собчака. Путин искренне скорбел о смерти своего наставника. Для него Собчак был не просто начальником, он был учителем, который ввел его в большую политику, научил принимать сложные решения, показал, как нужно служить государству. Спустя годы Владимир Путин неоднократно тепло отзывался о своем учителе. В своих выступлениях он называл Собчака политиком общенационального масштаба, учителем и другом. В 2020 году, выступая на концерте памяти Собчака, Путин поделился личными воспоминаниями о совместной работе. «Могу с вами поделиться такими вещами, о которых знаю только я, и знал он», — говорил президент и рассказывал, как Собчак с болью воспринимал развал Советского Союза, как говорил, «Зачем они разрушают страну?» Путин особо подчеркивал, что Собчак был государственником, который никогда не выступал за разрушение нашего бывшего общего Отечества. Эти слова многое объясняют в современной российской политике. Ученик усвоил уроки учителя о важности сильного государства. Интересно и пророческое высказывание Собчака о бывших советских республиках. «Уходите, хотите уходить из Советского Союза, уходите с тем, с чем пришли в Россию». Путин назвал эти слова пророческими, отметив, что этот урок Собчака мог бы предостеречь всех нас от многих трагедий и потерь. Анатолий Собчак оказал огромное влияние на формирование мировоззрения Владимира Путина. Именно от своего учителя будущий президент перенял понимание важности сильной государственной власти, необходимости защиты национальных интересов, ценности исторической преемственности. Собчак научил Путина работать с людьми, принимать сложные управленческие решения, не бояться брать на себя ответственность. Как отмечал политолог Андрей Белокуров, без петербургского периода и поддержки Собчака карьера Путина могла сложиться совершенно иначе. Анатолий Собчак не просто дал старт политической карьере Владимира Путина, он стал частью контекста, в котором формировались принципы управления современной Россией. Многие исследователи отмечают, что в политическом стиле Путина можно найти черты, присущие его учителю. Умение убеждать,
готовность идти на принципиальные решения, понимание важности символов и традиций. Отношения между семьями Собчака и Путина выходили далеко за рамки служебных. По воспоминаниям Ксении Собчак, семьи дружили, вместе проводили отпуска в Финляндии. Путин стал для семьи Собчака не просто коллегой отца, а близким другом. После смерти Анатолия Собчака Путин поддерживал отношения с его семьей. Он регулярно встречается с вдовой Людмилой Нарусовой, которая стала сенатором, поддерживает связи с дочерью Ксенией, несмотря на ее критические высказывания в адрес власти. Эти отношения показывают, что для Путина семья Собчака — это не просто политические партнеры, а люди, связанные с ним личными узами благодарности и памяти. История отношений Анатолия Собчака и Владимира Путина — это история о том, как формируются лидеры, как передается политический опыт, как влияют учителя на своих учеников. Собчак не просто дал Путину старт в политической карьере. Он заложил основы его мировоззрения, научил пониманию государственных интересов. В то же время эта история показывает сложность и противоречивость переходного периода в российской истории. Демократ Собчак воспитал авторитарного лидера Путина. Человек, боровшийся за права и свободы, стал наставником того, кто эти права ограничил. Но, возможно, в этом и состоит парадокс истории. Учителя не всегда могут предвидеть, какими станут их ученики. Собчак дал Путину инструменты власти, но как ими распорядиться, это уже был выбор самого ученика. Анатолий Александрович Собчак прожил яркую, насыщенную жизнь. Он был ученым и политиком, реформатором и государственником, учителем и наставником. Его влияние на современную Россию трудно переоценить, ведь именно он привел в большую политику человека, который вот уже четверть века определяет судьбу страны. История Собчака — это история о том, как интеллектуал и демократ эпохи перестройки стал крестным отцом современного российского режима. Это история о сложности человеческих отношений, о верности и предательстве, о том, как переплетаются личные и политические мотивы. 25 февраля 2025 года исполняется 25 лет со дня смерти Анатолия Собчака. Но его влияние на российскую историю продолжается до сих пор, через своего самого знаменитого ученика, который правит страной, руководствуясь в том числе и теми принципами, которые когда-то впитал от своего петербургского наставника. Такова история Анатолия Собчака, учителя Путина, человека, чья судьба оказалась неразрывно связанной с судьбой современной России. Не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал «У камина с Северином». До встречи у следующего камина, дорогие друзья!